Но до этого на гражданке мы были ультра, состояли в общественной организации «Парни Северной столицы». Но у нас было увлечение не просто ходить на футбол, мы еще как-то, ну, вот, у нас как было хобби, как бы драться между такими, как и мы. Но во время Майдана мы начали понимать, что мы, это все глупо. И вот у нас есть общий враг, который у нас была плохая система, то что Янукович, он подал нашу страну, мы это поняли. Майдан закончился, мы вроде победили, но ну, победа это ничего не дала. Началась война, вот, ну, мы с другом пошли тренироваться. Вот. Ну, готовиться, потому что вот, мы с ним в армии не служили, у нас не было такой большой подготовки с оружием. Мы два месяца тренировались, ну, в других батальонах, не буду говорить каких. И после этого вот, мы здесь уже больше, чем полтора месяца поехали в, в зону АТО. Ну вот большинство моих друзей, которые также само состоят в общественной организации парни Северной столицы, так же само на войне. Ну, некоторые сейчас на ротации находятся в Чернигове, но основная часть она воюет. Ну, как, просто на не, без, не, безразлична судьба нашей страны, в которой мы живем, в которой мы родились, и которая мы хотим, чтобы она процветала, понимаете? вот. где вам приходилось уже у, нас, бои были под Ивовайском, у нас были четыре боя под Иловайском, были под Донецком, за Маринкой там были, под Донецком, были под на за Мариуполем боях. Ну, боев уже много было разных, было мелких боев разных много, разных, ну, освобождений каких-то зачистых зданий. Ну, самые ну, жестокие бои это были по Иловайском. Но там просто как вот город полностью зацементирован. Там цементный завод, он полностью зацементирован. И как вот взять его, это очень тяжело, понимаете? А наша власть, вот, после вчерашних событий, которые приняли в Верховной Раде, я даже не знаю, что после этого говорить. У меня просто настроение, по что друга. Просто не знаем, что делать. Надо просто идти на Киев. Это мнение, вот мое с другом, и думаю, такое мнение совпадает с многими ребятами, которые находятся в зоне АТО. это даже не АТО, это война, понимаете? Откуда вот у террористов, вот их называют террористами, откуда у них будет самая новая техника, самые новые танки, самые новые грады, которые есть в вооружении в Российской Федерации, примите. Ну. Это вы имеете в виду по статусу, да, особо? По статусу, да, вот их называют террористами, ну как они? Террористы это вот те, которых может какой-то там автомат и все. Понимаете, когда у них самое лучшее вооружение, которое только есть ну, в например, и в Российской Федерации, у них есть это вооружение, как их можно... Ну я не знаю даже. Это мы вот под Широкино, это была русская армия, которую вот мы знали, что это была русская армия. Наша разведка, вот я ездил в разведку, мы видели. Наши ребята ездили вот, под, вот именно в этой колонии, там, где были эти ну, русские военные. Вот именно в колонии получается, ну, на разведке. Ну и просто, ну видели, что это русская армия, я не знаю. но ну, они рассказывают, что это террористическая операция, а теперь говорят дать статус Донбассу и Луганску, ДНР и ЛНР но ну, я не знаю, мы просто... Вот столько ребят полегло ради чего. Просто, чтобы просто это все отдать. Мы потеряли Крым, мы потеряли Донбасс, Луганск. И что теперь делать? Ну, я не знаю. Так же самое мы можем потерять... Я могу потерять свой родной Чернигов. Так же самое мы можем потерять Мариуполь и много других городов, которые... Понимаете, вот, ну... Мне 18 лет, другу 21 вот, понимаете. Вот 18 лет, мне самое больше нравится то, что вот, ну, воюет меньше процента населения Украины, понимаете. Это ну, просто, я не знаю, это как-то ну, скорбно, потому что ну, я, 18 лет должен приходить воевать, а вот, вот, у меня есть куча знакомых, куча взрослых людей, которые просто сидят дома. У них все хорошо, они привыкли к хорошей жизни у них, но ну, они хорошо питаются. Вот просто вот мой друг похудел на 10 килограмм, я похудел на 17 килограмм, здесь поймите, вот ну как. Ну типа, хотя мы нормально идем, но во время боев тебе не до еды, понимаете, из-за этого, из-за стресса разных, ты просто теряешь вес. Ну, я не знаю, люди этого не понимают. Просто до них это не дошло. От мой родной очернил, ну, не дошло вообще ни капельки. Они просто живут обыденной жизнью. У всех все хорошо, все ходят по клубу. Мы ровесники. В моих ровесниках является жизнь. Это клуб отдохнуть дома, пойти где-то напиться, понимаете. Вот это жизнь моих ровесников. Я здесь, но это еще время Майдана, так же самый мой друг здесь, так же самое все мои друзья. Ну, основная часть наших, моих друзей находится в батальоне Чернигов, в батальон Чернигов. Там человек 15. В Азове наши ребята есть, здесь есть. Наши ребята есть раненые, которые уехали отсюда. Ну, некоторые на ротацию поехали. Моего друга по Дарвайском тоже одного из наших ребят. Да, да, да. Одного из наших ребят ранило в Маринке, в этом же батальоне. Ну, Первый вот, так же, же самое с нашей ну, организацией. А так что вот так вот. Может... Ну, Смотрите, как это, это, это в мало знают о ну, а а наших героях. Ну, ну, ну дел, ну, Понимаете, понимаете им без, без разницы, понимаете. Ну, они как-то, я не знаю, что они, вот, они тратят деньги. Ну, какие-то клубы, понимаете, когда у нас вот, мы нуждаемся в экипировке, мы нуждаемся во всем, мы нуждаемся в еде. Ну, как нам все нужно, понимаете, а не тратить деньги на клубы. Вот сколько с одной вечеринки в клубе выходит денег? Куда это уходит? Понимаете? Ну, никто о нас не заботится. Волонтеры, вот мне государство, ему без разницы у нас. Есть волонтеры, которые помогают. Вот это одно радует. Ну, серьезно, вот мы полностью экипированы, это волонтеры, поймите, это не на выгода, это волонтеры. И еще тогда ну э, есть возможность вам наверное вот, кому бы Вы хотели передать приветы в родной город я хочу передать привет всем друзьям которые меня увидят всем моим соратникам так и называемым соратникам я хочу передать привет маме мам не волнуйся со мной все хорошо я тебе каждый день звоню и буду звонить хочу передать привет брату бабушке ну всем передать привет со мной все хорошо и просто ну как я не знаю просто я хочу сказать тем людям которые сидят дома и у них все хорошо но когда до вас это дойдет, я не знаю, как вы будете думать после этого. Но ну, вот, когда к вам дом прилетит миномет или когда вы услышите первый выстрел, тогда вы, может, задумаетесь, что надо было раньше с этим закончить. Может быть, в школе, учителям каким-то? учителям могу передать привет, школа? если не ну, если... 29-я школа, 29-я школе 29 училась, если не вспомнят, так Ну, не я, не знаю, я не знаю, если не ну, я думаю, вспомнят, если увидят, то вспомнят. А так, я не знаю, кому еще передать привет. Держитесь. Ну все, спасибо, спасибо.